Пульт управления электрическими тенами для котла «Партнер». Сразу скажу, что этот пульт подойдет не только для управления тенами котла «Партнер», но и для электрических тен других производителей. Вот такая комплектация, что сюда входит. Сам пульт управления. Так, пульт управления программируемый, очень красивый, оригинальный, двухстрочный дисплей. Блок мощности, реле, блок питания, два кабеля с датчиками на обратку и на подачу. Датчики адресные. Когда мы производим первый пуск, датчики уже внесены в пульт управления, он их зарегистрировал. Но если, допустим, датчик вышел из строя, вы устанавливаете новый, то надо пройти заново регистрацию вновь. Кабель для подсоединения, для соединения пульта и блока мощности. И клеммы. Также в комплектацию входит инструкция. Инструкция простая. Здесь все подробно расписано, как что подсоединяется. Сам пульт, блок реле, блок питания, электрический тен в котле «Партнер» 16 либо 24. Так. Что мы можем получить, поставив этот пульт управления? Во-первых, здесь есть аварийное включение-отключение тена. Во-вторых, здесь есть аварийное не только по теплоносителю, но и по воздуху. Кроме этого, здесь встроен календарь. Можно запрограммировать, когда электрический тен котла должен включиться, когда выключится. Возможность подсоединения GSM модуля это производитель предполагает в дальнейшем. Скорее всего, в этой комплектации GSM модуль установить будет нельзя. Это уже следующая линейка. Будут бюджетные пульты и, опять же, недорогие, но с дополнительными опциями. Сейчас можно подсоединить внешний GSM модуль любого производителя. Так. Ну вот такой включать в розетку подсоединять не буду. В паспорте все подробно расписано. Как управлять, за что отвечает каждая клавиша. Все меню настроек. График, когда тен работает и тен выключен. Регистрация удаления датчиков температуры. И комплектация. Еще раз скажу. В комплект поставки входит сам пульт управления. Блок мощности. Датчик температуры с кабелем. 2 штуки. Блок питания. Кабель для соединения пульта и блока мощности. Данная инструкция. И упаковка. Все в небольшой коробочке. Заказывайте в нашем интернет-магазине. Всего доброго.